На протяжении истории были люди, чья продолжительность жизни превзошла самые радужные ожидания. Все эти люди прожили больше 115 лет, а значит, их можно назвать супердолгожителями. Вот 10 супердолгожителей, продолжительность жизни которая была проверена. Датско-американский долгожитель Кристиан Мортенсен, проживший 115 лет и 252 дня, считается старейшим мужчиной из зарегистрированных. Он родился 16 августа 1882 года и умер 25 апреля 1998 года. Мэгги Паулин Барнс родилась в рабстве 6 марта 1882 года. Она умерла 19 января 1998 года в возрасте 115 лет и 319 дней. Хотя о ней мало что известно, один ее возраст говорит об удивительной жизни. Мэгги не только выдержала невзгоды, связанные с рабством в США, но и пережила 11 из 15 своих детей. Женщина умерла от осложнений, вызванных небольшой инфекцией ноги. Бесси Купер родилась 26 августа 1896 года. Купер работала учительницей в школе, а после смерти ее мужа в возрасте 68 лет она одна жила на семейной ферме. В 105 лет она переехала в дом престарелых. Жанна Кальман является старейшей из когда-либо живших на Земле людей, и пока никто не смог побить ее рекорд в 122 года 164 дня. Она родилась в городе Орлево, Франции 21 февраля 1875 года и умерла 4 августа 1997 года. За свою жизнь она стала свидетельницей изобретения автомобилей, кинематографа, нержавеющей стали, телевидения и самолетов. Люси Ханна родилась в штате Алабама в США 16 июля 1875 года. В 1901 году она вышла замуж за Джона Ханна, и у нее было 8 детей, 6 из которых она пережила. Двое сестер Ханна дожили до 100 лет, а ее мать прожила 99 лет. Ханна прожила до глубоких 117 лет, 248 дней и является старейшей афроамериканкой и третьим старейшим человеком в истории. Франко-канадская долгожительница родилась в Квебеке в Канаде 29 августа 1880 года. Ее первый муж умер от пневмонии, когда ей было 30 лет. После этого Мейлер переехала на границу между Квебеком и Онтарио, где встретила своего второго мужа. Гек Марии Луизе Мейлер было 117 лет 230 дней, когда она умерла 16 апреля 1998 года. Интересно, что на момент смерти один из ее сыновей жил в том же доме престарелых, что и она сама, а ее дочери было 90 лет. Сара Кнаус, второй старейший человек в истории. Она умерла в возрасте 119 лет и 97 дней. Эта удивительная женщина родилась 24 сентября 1880 года и умерла 30 декабря 1999 года, не дожив до 21 века всего несколько дней. Кнаус пережила 7 американских войн, Великую депрессию и смерть своего мужа после 64 лет брака. На момент смерти она была уже старше Бруклинского моста и статуи свободы в США. Элизабет Болдин жила с 15 августа 1890 года до 11 декабря 2006 года. На момент смерти ей было 116 лет и 118 дней. Она родилась в семье освобожденных рабов в штате Теннесси в США, и ее жизнь нельзя было назвать легкой. Когда она умерла, то оставила после себя больше 500 прямых потомков, включая 75 прапраправнуков. Тейн Икаи является как старейшей подтвержденной представительницей в Японии, так и в Азии. Женщина родилась 18 января в 1879 года в семье земледельцев в городе Канси в Японии. Она вышла замуж в 20 лет. У нее было 4 детей, которых она пережила к моменту смерти 12 июля 1995 года. Вскрытие после ее смерти показало, что долгожительница умерла от почечной недостаточности.
Эквадорская долгожительница Мария Капавилья родилась 14 сентября 1889 года, в том же году, когда публике была представлена Эйфелева башня. Капавилья умерла 27 августа 2006 года, не дожив до своего 117-летия чуть меньше месяца. Когда ей было 99 лет, она вдруг заболела. Трое из ее 5 детей были живы на момент ее смерти, и им было 78, 80 и 81 год.